Добрый день, дорогие друзья! Сегодня максимально коротко по поводу лечения разных форм храпа. Итак, первое и главное, панацеи не существует. Но все способы лечения так или иначе сводятся к двум вещам. Стабилизация тонуса мягких тканей глотки, либо устранение тех факторов, которые ведут к уменьшению просвета дыхательных путей. Именно вследствие этих причин люди и храпят во время сна. Чтобы лучше понять, в каждом конкретном случае, в чем причина, необходима консультация сомнолога и достаточно часто несколько методов исследования. Так или иначе, среди методов лечения СИПАП-терапия – это основной метод лечения апноэ. Это наиболее эффективный метод лечения среднего и тяжелого апноэ. Именно СИПАП полностью избавляет от остановок дыхания и храпа, что положительно воздействует как на сердечно-сосудистую систему, так и на интеллект и психику больных. Что я вижу по результатам суточного мониторирования давления? СИПАП-терапия смягчает ночную гипертонию, то есть мы видим, что ночные цифры давления становятся ниже. Второе, то, что мы сталкиваемся и видим по результатам наших исследований, это уменьшение скачков давления ночью. А научные исследования показывают, что даже жесткость сосудов артериальных снижается на фоне СИПАП-терапии. Правда, эти эффекты заметны лишь после 2 месяцев и более терапии, а устойчивыми становятся после 6 месяцев лечения и не меньше. С 3-го месяца лечения, что очень важно, уменьшается тревожность и депрессивность. СИПАП – это метод лечения, при котором одевается маска на нос, и с помощью этой маски и гибкого шланга соединяется с умным компрессором. Маска используется только во время сна. Система очищает, увлажняет и поддерживает некое давление воздуха, поступающего в дыхательный контур. Умным компрессор называется почему? Потому что он срабатывает только тогда, когда в этом есть необходимость. Когда человек дышит нормально, компрессор ожидает и только мониторит, какое давление у него в этот момент в дыхательных путях. Вот, то есть очень важный момент, что он не дышит за человека, значит не вызывает привыкания, а лишь нормализует дыхание и позволяет двигаться нормально воздуху во время сна. Что такое позиционное лечение? Это такой вид, который применяется когда большая часть остановок дыхания возникает в положении на спине у пациента. Это чаще всего встречающийся вид апноэ. Методика заключается в том, что человеку не дают спать на спине. Раньше приклеивали теннисные шарики, мешающие себе перевернуться, но это очень дискомфортно, и мало кто выдерживает, потому что раздражает. Меньше дискомфорта, есть специальные устройства, позиционеры. Это такое устройство, которое крепится либо на грудь, либо на живот, и в положении на животе или на спине он начинает вибрировать, вернее, в положении на спине он начинает вибрировать, и при переходе на бок человеку становится легче дышать. Вот. Эконом-вариант есть еще. Это использовать специальную ортопедическую подушку треугольной формы, которая специальным образом кладется под спину для того, чтобы головной конец был выше, чем ножной. Дальше. Второй глобальный вид лечения – это хирургическое лечение. И смысл его в увеличении просвета ротоглотки и гортаноглотки. Для этого может делаться тонзиллэктомия, увулопластика, резекция язычка, миндалины, коррекция положения нижней челюсти. То есть количество операций достаточно большое. Но все это оперативное лечение. Операции на мягком небе эффективны, но эффективны только при неосложненном храпе. При этом у пациента должны отсутствовать все вышеназванные причины храпа, включая вес, смещение челюсти и так далее. А это всего лишь 10-15% храпящих. Примерно так же дело обстоит и с операцией по выпрямлению носовой перегородки. Их всего 2-3%, кому операция по исправлению носовой перегородки может дать более-менее стойкий эффект в виде устранения храпа. В большинстве же случаев устранение перегородки может усугубить течение заболевания, поэтому не спешите оперировать перегородку. Эти операции могут быть бесполезны как минимум. Далее, из хирургических методов лечения есть еще новые современные методы, которые используют, так сказать, армирование или усиление мягкого неба. Такие ниточки вводятся, и эти ниточки вживляются в мягкое небо, мешая ему захлопнуться в момент сна.
Кроме того, при легком и среднем апное применяются еще всякие внутриротовые устройства, которые препятствуют перекрытию глотки. Из них доказанной эффективностью обладают лишь КАПА. Это механическое устройство, которое немножко выдвигает нижнюю челюсть и применяется как для лечения апноэ, так и для лечения храпа. Очень важный момент – это снижение веса. Если храп и вес связаны с ожирением, то главный метод – это похудение, и снижение на 10% уменьшает частоту апноэ практически в 2 раза. Точно помогает гигиена сна. Что это значит? Избегать приема пищи за 4 часа до сна и отказаться от алкоголя и курения перед сном. И пару слов о бесполезных вещах в виде спрея и капли от храпа. Все это относится к БАДам. Да, они способны на одну ночь избавить от неосложненного храпа, вызванного, например, сухостью воздуха в комнате. Могут ненадолго повысить тонус мышц, но, к сожалению, лишь ненадолго, а значит не на всю ночь. Ну, это, собственно, и все. Так вот лечат. Да, еще, может быть, есть смысл сказать пару слов про всякие клипсы, пластыри типа антихрапа. Это бизнес и никакого эффекта. Как-то так. Будут вопросы, пишите в комментариях, постараюсь ответить в следующих эфирах. До связи, дорогие друзья.